Но у нас еще есть три лицензии. Это, конечно, еще у нас идет сбор, который проходит за Росляке, в Алуште, и заключительный будет в Кончасаспе. Сборная команда на участие в Олимпийских играх за месяц объявим состав. Ну претенденты есть: 120 килограмм это Хациновский Александр, в 96 это Андрейцев Валерий и в 66 Кветковский Андрей. Буквально сейчас у нас заканчивается сбор 26 числа на олимпийской базе в Заросляке, и 29 числа сборная команда выезжает на международный турнир в Дортмунд, в Германии. И там они уже поборятся, вернутся 2 июля, и после этого турнира мы уже окончательно определим состав. Это по мужской команде, а по женской Сейчас сбор находится в Алуште. И команда, сборная команда выйдет в Польшу на международный турнир. И после международного турнира уже объявим окончательный состав для участия в Олимпийских играх. На предыдущих Олимпийских играх у нас было 4 медали, 2 серебряных, 2 бронзовых. Хочется, чтобы Хотя бы столько же завоевали, но лучшего качества. Посмотрим, это спорт как получится.